Я даже, наверное, не думала, что я смогу пройти в финал. Все пути ангелов, это пути к тебе. Сильно волновалась очень. Я думала, я не прорвусь. Я рискну продолжить с Ярославой. Ярослава имеет какой-то магнетизм. И магнетизм этот сильный. С момента прошлого этапа у меня уже выпал зуб. Я давала зуб мышке, потому что я люблю безумно зверей. Она мне под подушкой ложила денежки. Бывало 200, бывало 300. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Я не вижу ничего такого, чего бы тебе не было по зубам. Ну, не по всем зубам, у меня одного нет. Понятно, еще зуб вывалился. Ну, значит, не по всем, есть куда стремиться. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут вдруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, легко встречаться. Есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться. Самая маленькая девочка поет о самой большой любви. Так почему я, здоровый дядька с брутальной щетиной и волосатыми коленками, должен отзываться на Лапуля и Котик? Ярослава Дегтярева. Номер для голосования 07.